Симметричность. Я не отражаюсь в зеркалах. Я темнота, ничто, шуньята. Я лона, содержащая в себе начало и концы. Смотрюсь в тебя и вижу тишину. Пишу тебе, и темнота ответ. Ни контура, ни кванта света, лишь безответность тьмы и тишины. Я зеркало, аквамарин, зеленый и звенящий. Когда ты смотришься в меня, я отвечаю. Ты молодой, перед тобой дороги жизни, любимый, принятый в союз счастливых. Я отдаю тебе тебя, резвящимся бычком в рассвете силы, в кудрявости возможностей, а также мудрецом, жующим вечность, но никогда не старцем, всегда талантливым и никогда незаменимым. Несимметричность.